Гонимый ветром странствий, я однажды, сметая все барьеры и проклятия, попал в тот самый край духовной жажды, где царствует любовь. Признаюсь, братья, я в этом месте стал рожденным дважды и смог бояться смерти, перестать я. Я снова здесь, в волшебном Индостане. О боги, амриты и нектара мне налейте. Пусть радоваться сердце не устанет. Я знаю, ветер, тайно спрятанный во флейте, наполнит искренних медовыми устами. Почувствуйте, попробуйте, посмейте, в пыли купайтесь, жарко слезы лейте, его любовь звучать не перестанет.